Он не поздравил, не спросил. Как я? Просто забыл. Мой бонус, мои сделки, меня. А я принесла кекс и вежливую улыбку, пока в голове уже шел отсчет. Он уже почти дорезал мой бонус, когда я вошла в его кабинет с кексом в руке, ванильным, магазинным, черствым на календаре, которым я же и управляла. Сегодня был его день рождения. Я улыбнулась, как будто мне не было все равно на человека, который подписывает наши чеки. Он засмеялся, как сломанный измельчитель мусора, и указал на стул «садись». Есть кое-что веселое. Веселое – это был распечатанный отчет по моим квартальным показателям, выделенный маркером, подчеркнутый, разукрашенный цветами, согласно отчету. Я принесла ровно 61% дохода компании за квартал, но по бумагам мне засчитали только 41%. Мой крупнейший клиент теперь почему-то в совместном кредите с чадом, разумеется. Он начал резать кекс пластиковым ножом. Говорит, бухгалтерия пока приостановит выплату комиссии. Пока мы не урегулируем некоторые расхождения, он жевал, глотал. Когда добавил юристы, хотят немного подправить формулировки контракта. Ну, ты же знаешь, как это бывает, я только улыбнулась, потому что знала. 3 месяца назад я уже нашла эту лазейку. Запасной выход, клауза 14Б в скрытых условиях продления контракта с нашим самым ценным клиентом. Я сама ее туда вставила. Переговоры шли 3 выходных подряд. Пока мой начальник играл в гольф и строил синергию, клауза 14Б при смене ответственного лица все условия продления временно теряют силу, пока новый представитель не примет на себя обязательства. В переводе, если я больше не их контактное лицо, контракт замораживается, и клиенту нужно решить, кому теперь доверять. Но я ничего этого не сказала. Я просто смотрела на красную глазурь на его губе, словно кровь от пореза бумагой, и произнесла «думаю». Все само собой уладится. А потом извинилась и вышла. Я вернулась за свое рабочее место. Открыла почту, отправила 2 письма, одно своему юристу, второе генеральному директору клиента. Тема «Новый представитель. Дальнейшие шаги», пока бухгалтерия забывала про мою комиссию. Я в это время спокойно строила то, что они даже не удосужились заметить. Я арендовала маленький офис на старую девичью фамилию, оформила ООО, зарегистрировала домен, настроила теневую CRM, переманила финансового координатора из конкурирующей фирмы, девушку, которая ненавидела свою старую работу достаточно, чтобы пойти ко мне за половину зарплаты и ради мести. И еще кое-что. Я купила доменное имя их агентства с припиской «САКС» на всякий случай. К понедельнику механизм уже был запущен. Я пришла позже обычного, без кофе, без макияжа, с флешкой в кармане и лицом, где уже не осталось слов. Чат помахал мне из-за перегородки. Ассистент гендиректора попыталась остановить меня по поводу квартальной презентации. Я кивнула. Пусть говорят. В 10:07 утра вышла массовая рассылка от PR-отдела клиента. Мы не будем продлевать контракт с Bearford Strategies. Благодарим за сотрудничество в течение последних 5 лет. Тема письма – переход к бутиковому агентству, более точно разделяющему наши ценности. В офисе повисла пауза. А потом завращались кресла, Slack загорелся. Словно пинбол, рты открывались, но не успевали говорить. Чат выглядел как форель. Выкинутая на берег рот двигается, воздуха нет. А мой босс, тот самый, с засохшей глазурью на бороде захлопнул дверь кабинета так сильно, что у дверной рамы пошла трещина. Я села за стол, открыла новый браузер, ввела в строку BearfordStrategies.com и улыбнулась. Первой заплакала не начальник. Не чат, а Ким из PR-отдела. Она сидела 2 рядами позади меня. Всегда носила мягкие розовые свитеры и никогда не ругалась громче, чем шепотом. Но когда письмо от клиента пришло ей на почту, она встала, не допив мятный чай, и вслух сказала «вот чёрт», ее руки дрожали. Когда она сжимала мышку «это ведь наш клиент, наш аккаунт уже нет». Если кто-то в команде еще не понял, что происходит, Bearford Strategies держалась всего на одном реальном столбе. Одна учетная запись подпирала всю эту хрупкую пирамиду доходов, и я была той, кто ее выстроил. С нуля. С холодных звонков, с презентаций, которые я доделывала по ночам, пока чат разливал виски на нетворкингах с девушками, которые вообще не работали в маркетинге. Теперь клиент ушел, и даже хуже, они ушли не молча. Они сообщили об этом, я помогла им написать текст. Именно я предложила фразу «разногласия в ценностях». Я точно знала.
где она окажется в отраслевом дайджесте в понедельник утром. Я даже написала черновик поста в LinkedIn для их вице-президента по развитию. Он уже начал набирать вирусные просмотры к тому моменту, как наш офисный принтер начал выблевывать паникерские стратегии по удержанию клиентов, где сети 15 переговорная уже была закрыта. Меня туда не позвали, но я видела их через матовое стекло. Начальник меряет шагами комнату, юристы шепчутся, HR в ноутбуке, потеет так, что экран запотел. Чат тоже там, на нем его худи с надписью Q4 Closer, заказанная на Etsy, после того, как я закрыла 3 крупных сделки, а он просто приписал свое имя на моих слайдах. Он выглядел, как студентик на похоронах, а я открыла Slack и написала в общий канал. Просто напоминание комиссии – это способ удержания талантов, а не средство запугивания. 3 реакции, потом 11, а потом все исчезло, удалено админом. Я выложила снова, на этот раз жирным. Прикрепила скрин с отсутствующей строкой в моей зарплатной ведомости и отметку времени письма, отправленного в пятницу в бухгалтерию, помеченного как непрочитанное. Через 2 минуты мой e-mail отключили, через 3 заблокировали пропуск. Через 5 попытались вывести меня из офиса. От HR прислали стажерку, она выглядела так, будто вот-вот расплачется. «Простите, мне просто сказали, можешь передать им», – перебила я, – «что я ухожу, но не потому». «Что они заставили?» Она моргнула, «Вы увольняетесь?» Я протянула ей папку. Внутри официальное заявление, цепочка писем и письмо от нового агентства, подтверждающее мою должность, основатель и управляющий партнер. Прежде чем уйти, я оглядела этаж, кабинки, люминесцентный свет, пыльные искусственные растения. Когда-то это место казалось мне лестницей, теперь гробом, сложенным из слайдов PowerPoint и кружек с пассивно-агрессивными надписями. Я вышла, не оборачиваясь. Потому что главное еще только предстояло, они еще не знали, кто уходит вместе со мной. Во вторник утром я проснулась с 37 непрочитанными сообщениями, 5 из LinkedIn, 16 от бывших коллег и одно от подруги по колледжу, которая не писала мне 8 лет, а теперь внезапно хотела встретиться, попить кофе и поговорить о смене карьеры. Остальные клиенты, большинство осторожные, некоторые с подтекстом. Но одно сообщение имело значение. Нам бы хотелось узнать ваше мнение по поводу стратегии без корпоративных фильтров. Бинго. Я не ответила сразу, позволила тишине сработать. Пока Берфорд метался, затыкая пробоины в тонущем корабле, я уже укладывала спасательные шлюпки. Каждая такая шлюпка выглядела подозрительно похоже на контракт с 6-значной суммой. Но вернемся на шаг назад. В Берфорд я строила не только выручку, я строила лояльность. Тихо, стратегически. Я никогда не ссорилась с ассистентами, не разговаривала свысока с интернами, делилась заслугами с дизайнерами. Писала рукописные открытки младшим аналитикам, не потому что я святая, а потому что я знала, что надвигается буря, и когда начнется резня, люди запомнят, кто относился к ним по-человечески. И когда я ушла, они пошли за мной. Сначала Мигель, аналитик. Он когда-то устранил баг в отчетности в 2 часа ночи, пока CMO орал о дашборде. В ту же ночь он написал мне «Хватит, надоело», что меня обвиняют в чужой лжи, куда прислать резюме. Потом Аруши из стратегии, потом Лекси из копирайтинга, а потом самая сладкая справедливость 3 клиента. Все 3 сказали одно и то же. Мы не знали, что это вы все держали. Теперь знаем, и они были правы, потому что в Берфорд никто так и не понял, пока чат играл в гольф с потенциальными клиентами. Я узнавала имена их жен, любимый бурбон, дату поступления их сына в Пенсильванский университет. Берфорд продавал метрики. Я строила отношения. К четвергу мое агентство, которому не было и недели, уже имело первый набор контрактов, общий Google Drive, Slack-канал и одного дизайнера из Хорватии, который за 12 нотов в час сделал наш запуск выглядящим так, будто мы существуем уже годами. Тем временем сайт Берфорд стал подозрительно пустым, список клиентов исчез, блог стерт, и вот тогда это случилось. Последняя капля. Анонимный аккаунт в Twitter-аватар «Пиксельная лягушка» опубликовал тред «Как потерять душу агентства за 90 дней».
История жадности, газлайтинга и девушки, которая не стала молчать. Скриншоты Slack, споры по комиссиям, письма из HR с пометкой «Задержка ответа». И в конце ссылка на мой сайт. К полудню у треда было 40 тысяч лайков. К 2 мне позвонили с неизвестного номера. Ассистентка CEO не попросила вернуться, просто сказала «У нас тут кризис». Чат плачет в копировальной, юристы в панике. Я бы хотела пройти собеседование в вашем агентстве. Я смотрела на экран, сделала глоток вина и ответила: «Мы с вами свяжемся». В пятницу они уже кровоточили публично. На Reddit появился тред. Кто-нибудь еще работал в Berford Strategies? Это только мне все кажется странным. Комментарии без пощады. Они раньше были профи. А теперь просто братки и бардак. Работаю там 11 месяцев. До сих пор жду финальный платеж. Их крупнейший клиент ушел на прошлой неделе. Не совпадение. Слух, их глава Enterprise отдела ушла и забрала пол-агентства с собой. Этот последний набрал 1-2 тысячи апвотов за 6 часов, но настоящий удар был нанесен. Когда Адвик написал не обо мне, о них, один из журналистов заметил, что половина их сотрудников в LinkedIn уже с табличками Open to Work. Статья вышла утром в субботу. Что происходит, когда ты недооцениваешь талант? Тихий крах, Berford Strategies, фронтпейдж, полноценный репортаж, бесплатной стены, размытая фотография моего бывшего босса где-то с конференции 2021. Глаза в полумраке, морг в неподходящий момент. Подзаголовок жесткий. По словам источников, агентство не вознаградило ту самую исполнительницу, которая обеспечивала крупнейшие контракты, и теперь она запустила бутик конкурента, который уводит их клиентов толпами. Имя мое не называли, но знали все. Тем временем у меня уже было 3 действующих контракта с клиентами, которые раньше требовали 3 уровня согласования на одно письмо. Теперь они писали мне в личку в Slack. В полночь. Вы спасение. Надо было уйти раньше. С вами мы снова чувствуем себя важными. Но самое лучшее сообщение пришло от чада. Письмо настоящее. Как в 2015-м «Привет, были». Конечно, разногласия, может, встретимся. Выпьем, у тебя сейчас взлет. Уверен, ты справишься. Может, поработаем вместе. Я не ответила, просто переслала письмо команде. Тема тимбилдинг. Угадай паразита. Лекси ответила: гифкой енот грызет кабель. Орушие одно слово. Заблокирован. Но потом неожиданность. Конверт в почтовом ящике, без обратного адреса. Внутри письмо, на бланке Берфорд и чек 38. $200. Ровно то, что они забыли в зарплате. Записка «Надеемся». Это закрывает все вопросы. Удачи. Я смотрела на чек. Не обналичила? Пока нет. У меня появилась идея. Мелочная, громкая, публичная. Через 2 недели Берфорд должны были спонсировать саммит лидеров индустрии. Они всегда брали стенд, раздавали подарки, давали спикеров. Но угадайте, кто владел правами на имя Forward Booth? Не они? Я выкупила домен, зарегистрировала бренд и арендовала их место. Центр зала, главный проход. Позвонила Мигелю Построем, святыню. Он спросил. Чему я улыбнулась памяти? Они забыли. Я нет. Саммит пах залежалым честолюбием и дорогим одеколоном. Зал битком. Продавцы в жилетах Патагония и кроссовках Allbirds говорили о дисрапшене, пока лечили похмелье после вчерашней тусовки. Повсюду стенды стартапы СИ, в которых никто не верил. Брендинговое агентство с логотипами в нижнем регистре и мисками с унылыми конфетами. А у нас в центре черный матовый фон, белая надпись «Помни». Кто построил твой бренд? Без мигающих лампочек, без QR-кодов, только присутствие. Мы не раздавали ручки, мы раздавали платежные ведомости. Фальшивые, да, но оформленные точно как интерфейс зарплат Берфорд. На каждой гриф комиссия $0. Статус на пересмотре, лица людей бесценны. Лекси на стенде, в солнечных очках. Как телохранитель, Мигель включил ролик «Кейсы забывчивости». Анимация точки клиентов уходят от старых агентств и приходят к нам каждые 5 секунд. Финальный слайд. Мы не переманиваем, мы спасаем. К полудню воздух сгустился. Вошла делегация Берфорд. Запах отчаяния. Еще до того, как они появились в поле зрения,
Чат заметил меня первым, лицо дернулось, как будто он надкусил фольгу. Он наклонился к коллеге, что-то прошептал, как будто делился сводкой по гольфу, а потом сделал вид, что просто гуляет мимо, без интереса. Но глаза кричали, а потом появился он, мой бывший начальник, Кекс. На этот раз челюсть сжата так, что, казалось, вот-вот треснет. Он остановился, увидел стенд, лозунг, стопку ведомостей, а потом их бывший вице-президент по операциям, того самого крупного клиента, стоит рядом со мной, смеется, мы даже не обсуждали бизнес, просто собаки и бурбон, но визуально это был удар в сердце. Он пошел к нам, жесткий, как будто проглотил корпоративный устав, ход мужчины, который не может кричать, но хочет вырвать что-то с корнем. Я его опередила: «Привет, Майк. Я как раз надеялась, что ты зайдешь?» «У нас есть для тебя кое-что». Я протянула одну из ведомостей. Он взял на автомате, рефлекс человека, привыкшего к контролю, посмотрел вниз, прочитал, замер, ровно настолько, чтобы успели камеры. Что он не знал, у нас было 2 фотографа, один пресса, второй встроен в медиакоманду саммита. И это фото Майк Берфорд держит ведомость с нулевой комиссией на фоне стенда, который раньше принадлежал ему, разлетелось, как пожар по сухой траве. Через 48 часов оно стало мемом. Подпись. Когда ты забыл заплатить ей, а она не забыла ничего, в эти выходные наш сайт лег, слишком много трафика. Пришлось дважды обновлять хостинг. В понедельник еще 6 клиентов назначили созвоны, а чат он выложил статью в LinkedIn. Лидерство – это умение отпустить. Селфи на фоне холма – 1. Лайкнула только его мама. Понедельник утром, до рассвета. Мой телефон завибрировал. Мигель. Ты не спишь, проверь почту, и Твиттер, и Slack. Хотя нет, просто приготовься. Я села, сердце стучало, как на американских горках. Открыла почту, тема конфиденциально, слив из Берфорд, не пересылать, вложение архив, отправитель аноним. Gmail однодневка. Тело письма краткое, но хватило. Они пытались все повесить на тебя? Думал, ты должна это увидеть, посмотри, что они говорят за закрытыми дверями. Я замерла на секунду, потом перетащила папку в защищенную среду. То, что я увидела, одновременно тошнотворно и восхитительно. Слайды, записи встреч, внутренние меморандумы из топ-менеджмента. Берфорд запустил внутреннюю стратегию по восстановлению репутации. Кодовое имя Project Phoenix. Центральная идея представить мой уход как саботаж обиженной сотрудницы. План распространять слухи о нестабильности. Слить избранные скриншоты из Slack, где можно намекнуть на эмоциональные всплески. Подготовить статью для прессы. Когда звезды срываются, скрытые риски перекладывания всего на одного, свод-анализ. На меня сильные стороны: лояльность клиентов, репутация в отрасли, стратегическое мышление, слабая эмоциональность, возможные нарушения NDA, нет формального MBA, возможности подорвать мою репутацию в глазах отдельных клиентов, надавить на бывших сотрудников, чтобы молчали, угрозы она умнее. Чем мы думали? Она выигрывает. Я не чувствовала злости. Я чувствовала ясность. Они никогда не уважали меня. Никогда я работала по 80 часов в неделю. Никогда я восстановила их воронку после утечки данных. Никогда на моих плечах лежало 60% квартального дохода. А чат презентовал мои слайды со своим именем на титульной странице. Они не просто забыли заплатить, они думали, что я замолчу, исчезну, но теперь у меня есть их план. Я переслала файл Лекси. Ответа не было, только голосовое сообщение, 30 секунд непрерывного. Хриплого смеха: «К полудню мы уже начали двигаться. Мы не пошли в паблик. Пока нет. Это было бы слишком просто. Слишком быстро. Вместо этого мы начали шептать в ответ. Клиенты получали тихие сигналы. Если вас спросят обо мне, можете сказать, что я вела себя профессионально. А если скажут иное, у меня есть доказательства. Новым сотрудникам мы тихо передавали все материалы по Project Phoenix и наблюдали, как зажигались их глаза. Даже Ким из PR, мягкая Ким, розовые свитера. Голос не громче дождя написала в Твиттер забавно, как те, кто кричит о ментальном здоровье. Первыми называют тебя неуравновешенной. Как только ты перестаешь быть удобной, пост подхватил журнал Inc. на следующий день. Но самое мощное произошло в пятницу. Журналистка из Wired, та самая, кому Берфорд пытался слить свою версию обиженной девы,
Она написала мне, я видела материалы. Все, источник анонимный. Хотите дать комментарий? Прежде чем мы опубликуем, я молчала 5 секунд, потом сказала, только если я напишу последний абзац. Пауза. Потом договорились. Я открыла чистый документ, написала одну строку. Они потеряли меня не потому, что я сорвалась, а потому что они были уверены, что я буду молчать. Дальше обвал. Статья в Wired вышла. Как коктейль Молотова в магазине льна. Заголовок «Призрак в воронке», как Barford Strategies попытались похоронить лучшее, что у них было, и вырыли себе могилу. Элегантно, жестко, безжалостно. Там были не просто цитаты, они воссоздали всю картину предательства. Абзацы о пропавших комиссиях, редактированных сообщениях Slack, стратегических звонках, где чат называл меня эмоционально нестабильной после расставания. Примечание, я дважды его бросала, и оба раза он плакал в салфетку из Shake-Shack. Последняя строка в жирном «они потеряли меня не потому, что я сорвалась, а потому что они были уверены, что я буду молчать». К обеду все маркетинговые форумы мира прикрепили статью наверх, но момент, который я запомнила не вирусность, а мой последний визит в офис Bearford не по приглашению, как клиент. Один из их оставшихся мелких клиентов имел еще 2-месячный контракт. Они запросили аудит и указали в требовании меня. Я вошла через стеклянные двери, как призрак из «Бархата и возмездия». Ресепшонистка моргнула. «Чем могу?» «Назначен аудит. Майк меня ждет. Он не ждал». Я прошла 3 шага в переговорную, и воздух остыл. Майк стоял во главе стола. Кожа белая, как бумага. Взгляд выжженный. Человек, который раньше говорил цитатами из LinkedIn, а теперь у него не осталось слов, он не произнес моего имени, просто смотрел, как будто я смерть на каблуках. Я достала ноутбук, подключилась. На экране слайды аудит. Репутационные риски. Потеря кадров, институциональное гниение, тишина. Я начала слайд за слайдом потери 7 крупных клиентов, 38% текучка, провал в соцсетях, после статьи в Wired, массовое игнорирование писем от HR, отказ рекрутов, саботажные отписки. На 6-м слайде Майк попытался перебить. «Я не позволила, я здесь не за мнением», — сказала я. «Это не брейншторм, это некролог. В комнате шорох, глотка воды». Я перешла к последнему слайду, на нем одна цитата. «Не сжигай мосты, особенно те, которые тебе помогли построить». Я закрыла ноутбук, встала, засунула стул обратно. Клиент хочет перейти ко мне после завершения этого квартала. Если потребуется передача, пусть чат напишет мне. Если он еще здесь. И я ушла. Без эффектного жеста, только тишина. И щелчок каблуков по мрамору, где когда-то мне говорили: «Ты должна быть благодарна, что работаешь здесь». На следующий день клиент пришел ко мне раньше срока. Вместе с ним еще 2, потом лавина. Через 2 недели я получила приглашение, которого не ждала панель лидерства в индустрии. Женщины-фондеры на подъеме. Ведущая роль свободна. Хотим услышать вашу историю. Я даже не спросила, кто выбыл. Я и так знала. Теперь имя Берфорд шептали. Как предостережение, в ванных комнатах конференции директора агентств говорили про них. Будто это зараза. Каждый день кто-то писал. Я чуть не подписался к ним. Слава богу. Передумал. Я всегда знал, что ты настоящая. И тогда последний кирпич. Твит от бывшего младшего аналитика Берфорд. Анонимно. Только инициалы. Мне велели подделать цифры, чтобы клиент не заметил, что бюджет ушел. Я уволился на следующий день. Получил оффер от той самой нестабильной женщины. Лучшая сделка в моей жизни. Приложено скриншот оффера. От меня. Теперь мое агентство имело 15 человек, 7 клиентов, очередь на 6 месяцев вперед. Я платила всем выше рынка, 5% от прибыли, неограниченные выходные. Стипендии на психотерапию. Почему? Потому что я помню, как это, когда тебе говорят, что ты сложная, просто за то, что ты просишь то, что ты заслужила. Я помню улыбки в бухгалтерии. Ой, опять не прошла выплата. Я помню, как в комнате, полный мужчин в жилетках Патагония. Мне сказали, что у меня не хватает лоска после того, как я привела 32-миллионный контракт. Я помню тот несчастный кекс, магазинный. Сухой, вместо бонуса, пока они шептались, пора нанять кого-то.
более масштабируемого, и я взяла тот чек на 38 200, который они прислали месяцами позже, обналичила и разделила поровну между своей командой в графе перевода. За те времена, когда вас не замечали, до сегодняшнего дня, а для себя я отпраздновала по-своему. Я купила стол, тот самый конференц-стол, где в Берфорд проводились все стратегические совещания. Не копию, оригинал, оказывается. Когда офис лишается аренды, мебель уходит на аукцион. Теперь в нашем новом офисе. Отшлифован, укреплен, а под поверхностью вырезано. Она все помнила. И да, я помню. Всегда буду